Вано, прочти, ты грамоты не знаю. Ксади к соседу, пусть тебе прочтет. Скажи, сижу, на зоне срок мотаю. Увидимся не раньше, через год. Тюрьма, козел, я это точно знаю. У нас в ауле, помнишь, был Ишак? Вот здесь такой начальником канает. Позорная ментовская душа. Вчера ходил к дантисту дергать зубы. Бывает все, я тоже не святой. Мне так болел, а он скотины грубый. Мне вырвал почему-то золотой. Тебе пишу, жене не видай только. Она, наверное, без меня устал. Я здесь имел одну красивую тёлка. Мне эта тёлка с потрохами сдал. Когда прочтёшь, сходи проведай Гоки. Чтоб думал, между прочим, головой. А то ещё ему завинтят роги. И сделают тогда нам групповой. Не шли сюда, гашиш и даже чачу. У меня на это аппетит прошел. Ты замастырь мне лучше передачу. Побольше сала, будет хорошо. Я все пишу не ради пропаганды. Шашлык-машлык здесь много не найдешь. Когда вернусь, сварю тебе баланды. Один-два раз поешь и все поймешь. А я сижу, не подаваю виду. И в праздник веселюся от души. Ты слышь, брат, я ничего не видал. Привет, Вано, а лучше напиши. Как виноград, скажи, дорос докуда? Сейчас я слышал, ребят, на ботву. Вано, клянусь натуре, блядем буду. Откинусь только, я им пасть порву. Когда вернусь, поставлю вам статую. За это будем много выпивать. Вано, я здесь почти что не блатую. На волю веду. Буду блатовать.